Всем привет! Сегодня едем в Ногинский район, в Старую Купавну, на замер камина. К клиенту мы уже ездили ранее, мы поставили у этого клиента печь барбекю двухцветную, классический Новгород наш с казанной печью. Ну и, собственно, клиент, глядя на, скажем так, качество нашей работы, решил еще у нас заказать и камин. Поехали! До Старой Купавны добрались. Сейчас посмотрим место под камин. Собственно, вот в этом замечательном доме установлена наша печь. И в ближайшем будущем камин. Вот оно, наше место под будущий камин. Вот это у нас уже заложена изначально здесь труба, которая уходит вверх, скажем, на улицу. И будем делать шириной от вот этой бетонной несущей стены и вот в эту сторону порядка там 1,5–2 метров. Топка у нас будет 1,5 метра шириной, а высота топки у нас будет в районе 60–80 сантиметров. Скорее всего, вот эту трубу, которую тут, не знаю, кто-то уже поставил под отведение газов, мы будем сносить и будем подключение делать заново, потому что нам ширина тут не позволяет, потому что нужно нам сделать заподлицо с этой стеной. И, собственно, мало тут места, потому что у нас, грубо говоря, если делать заподлицо и по краю вот этой трубы, то у нас тут всего лишь 70 сантиметров, то есть это будет маловато. И плюс подключаться к этой трубе непонятно, что в ней там заложено, есть в ней гильза, нет в ней гильзы. Как говорится, будем работать. Так что в ближайшем будущем здесь у нас появится камин. После замера, если у нас идут какие-то нестандартные печи, соответственно, мы сначала накидываем проект и согласуем его с клиентом. Камин мы накидали, сейчас покажу вам. Собственно, такой камин у нас получился. Шириной у нас как раз 1,5 метра. Топочка у нас получилась 1,2 внутри. Высота там идет у нас под 3 метра. Сейчас отправим согласование с клиентом.